73-го центра на Трещинском рынке с поддержкой администрации рынка. Вот, большое спасибо Александру, администратору рынка. Вот, Итак, мы собрали... Вот, у нас было три волонтера. Вот, собрали три тубуса. Александр непосредственно собрал сегодня сумму 1428 гривен. Это ему огромное спасибо. Уже в ВКонтакте, в соцсетях говорят, это настоящие украинцы не ради пиара делают, а исключительно для помощи нашим военнослужащим в общем, в общем деле. Итак, сейчас мы их распечатаем и будем. А, так, и будем считать. Александр, наверное, мы сегодня же сейчас по позвоним командир части знаем, что необходимо приобрести, чтобы ну, не перекидывать. Сейчас сразу купим и отправим уже на Нужно, если нужно смотреть, это помочь, да. -то клуб подводного плавания через клуб подводного плавания Атлантида провел акцию по сбору средств на Трещинском рынке. Вот. Еще раз хочу сказать огромное спасибо Александру, администратору рынка. Вот. Сегодня у нас было три волонтера члены клуба. И хотим сказать огромное спасибо также семье Севина Патронной. Значит, сегодня же мы свяжемся с вами частью и узнаем, что необходимо, а как эти правильно деньги распределить и непосредственно купим необходимые вещи и отправим новой почты. Вот. А ну, походу это все. А Александр так откажется с нами <заппечатлится> запечатлеться на видео. Ну, это не обязательно. Ну, больше по поменяют возможности, да. Ну, все-таки это... это для, вам, для вас, для молодых ребят, это очень важно, мы, в принципе, уже с устаканившимся самосознанием, что мы знаем, что мы делаем. Ну, все-таки это, это настоящие патриоты, настоящие украинцы, которые делают не ради пиар, потому что сейчас много, помимо того, что проводят сборы денег аферисты, а также много проводят волонтерской работы и стресс, как пиар акция. Вот Александр один из представителей, который вообще отказывается называть фамилию, засвечивается на камеры, фото. Вот. Ему большой респект. Вам Итак, в результате работы нашей сегодняшней волонтерской акции мы собрали 4794 гривны. Спасибо людям, которые откликнулись на... Помогли. Будем дальше продолжать реакции на остальных рынках. Вот, будем более тщательно подготовиться. Тяжело, конечно, ходить. Не все люди отзываются на помощь, потому что действительно очень много аферистов. Но мы будем максимум делать все прозрачно, больше документации, чтобы люди понимали, для чего эти деньги и куда они идут.